Ничего, Атька кошевой, шкуру зашивать не придется. Сама заживет. Да, не проси. Учи их, Иван. Учи добре. Учи их так, чтоб руку имели крепкую, могли с панами-ляхами встретиться. А мы тебе новых на выучку приведем. Прощайте, браты! Прощайте, сыви лыцари! Идите от села к селу по всей Украине! Пусть звучит ваша песня! Прощайте, сыви лыцари! Поднимайте народ! Зовите на бой с панами! Что крылья росли у всякого, кто не хочет хлопок помирать! Чтоб запылали замки! И дорогу войск нашему освещали в ночи. Ой, как наступала та черна хмара, а тужны хмара полки ворожи, матір бідну добре люто зневажав. Руки, ноги в кайдани кували, гарячим залізом очі випікали, виривали, гей. Ой, як стала мати удовиця, ой, та кров на тілі забачати. То стала ляхів, бутурлаків, мостивих панів клясти, проклинати, гей. Надокучили своєю кров'ю, слізьми материнськими. Проклинаю вас на вік віки! Ой, та були ж у матері чотири козаки, сини пани молодь. Полетіли, полинули, десь не видати. Ой, стала мати вдовиця, синів козаченьків звати, зазивати. Вже я, ваша мати, людей не зустрічаю. Руки, ноги забуті, землі волі забуті. А що пожарами та груди мені спалено? Приказу короля. Стыдно шляхетскую саблю марать до быдла запорожцев. Я разгоню их кнутами. Так пока кохан я ставлю
увижу, я срублю голову этой сабелькой. Твою честь! Мне кажется, что пан имеет возможность доказать это. Страшный для Руси не знали деда наши таких. Боярин, смотри. Кто вы? Послы от царя московского. Князь Трубецкой, боярин Пушкин. Королю в Варшаву едем. Кто будешь ты? Я Стефан Потоцкий. Слушайте, вы! Дорогу войску Речи Посполитой! А на Руси послам дают дорогу. А больше мечу! Спокойно, князь. Я это вижу! Дорогу лицарям Речи Посполитой! Схизматы! Счастье твое, что ты послал! Червоним то вином напувати, цвітами чистити, шабельками рубати. Потоцкий бил колы, и на них гибнут наши люди. Спроси у них. Максим Кривонос, гетьман Богдан Хмельницкий желает видеть тебя. Передай гетьману, что Максим Кривонос ждет его здесь. Не прошло, как этот своевольник стал гетманом, а уже успел всех своих перетащить на сечь. Богуна, Тура, Кривонос вот приехал. Как только Кривонос ступит ногой на сечь, Хмельницкий сразу заведет новые порядки. Он заставит. Хотя и у Хмельницкого рука...